Время на исходе, Кейт. Где Светоч? Вот он. Что? Что? Я Светоч? Нет, не может быть. Ты должна спасти планету. Вы меня с кем-то путаете. Я работаю на полставки в пиццерии. 2 дня назад я работал почтмейстером в Труру. Мы те, кто мы есть. Лора, ты Светоч. Ты вождь Зартан. Их надежда и опора. В тебе источник энергии. Пиццерия Бена, Залог Лора спасения Васкес. твоей планеты. Я оберегал тебя до поры, а теперь твое время пришло. 25 лет назад тебя спрятали на земле, чтобы... Ты должна спасти мир. Нет, не может быть. Ты предвидишь события. Я ведь весы. Ты зартанка. Когда ты грустишь, всегда идет дождь. Ну, в дождь многим бывает грустно. Дождь идет из-за тебя, малышка. Джефф, ты мне сейчас совсем не кстати! Проваливай назад в метро! Сейчас же! Дело плохо. Стой! Нет! Нам очень нужно, чтобы вы улетели на этом корабле, принцесса. Лети. Для него это обычное дело. Нет! Сейчас я тебе врежу, трусливая хилятина! Лора, это твой долг! Дай мне сказать ей! Не смей кусаться! Наша земля в твоих руках. Кейт, подсоби! Кейт! Может, побольше пушка есть? Детка, Да, спасибо, что вернул меня. нет проблем. Почему не сказал мне? Ты ее отпустил бы? Значит, Лора — дочь принцессы Лоранны. Вы с ней В ЛВЧ все разгромлено, едем. едем? Слушай, тысячи жителей Нью-Йорка стали очевидцами нехилых событий. Нужно составить план и при этом все учесть. Что ты... Надо учиться, детка. И я такой хочу. Черт,